Начальник штабу руського добровольчого корпусу Олександр Фортуна доєднюється до ефіру львів медіа. Пане Олександре, мої вітання. Слава Україні вам слава добрий, день! пане Олександре. Якщо можна, що зараз відбувається на території і Курської областей, тому що напередодні ви оголосили про зелений коридор, вже знаємо, що близько 7 тисяч мешканців евакуювалися, але що відбувається станом на зараз? На сегодняшний день эвакуация продолжается постепенно, то есть есть желающие эвакуироваться, происходит организация сейчас предварительно дополнительных еще коридоров и возможных путей эвакуации. Ну, боевые действия продолжаются наступательные, то есть постепенное продвижение идет, укрепление существующих территорий идет, все все в разгаре. Можемо говорити про те, що вам вже вдалося закріпитися в якихось населених пунктах і досягти поставлених цілей? От, давайте так скажемо. Любов желаючий може відкрити deepsteak, там все прекрасно видно. По состоянию на вчора. Добре, пане Олександре, тут ще одне таке уточнення. Коли почався оця спецоперація по заходу на територію Білгородської та Курської областей, ми говорили про те, аби не, про... не дати відбутися виборам президента Російської Федерації на цих територіях, так званих виборах. Але зараз ми бачимо в соціальних мережах мережах відео, де такі білгородці голосують попри вибухи. Як ви це можете прокоментувати? О, є. большое очень количество людей, которых принудительно заставляют голосовать. Ну, давайте мы начнем вообще с того, что любой разумный человек, он понимает, что никаких выборов, собственно-то, и нет. Это все большое цирковое представление. И выборы – это только номинальные, по большому счету, просто название. Есть ни для кого, опять же, не секрет, что есть огромное количество определенных прослоек населения, бюджетники, силовики, которых э, вынуждают и заставляют голосовать за существующую власть, за Путина. Э, есть люди, которые не ходят на выборы э, и говорят, что нечего менять, как бы мы не в силах ничего поменять, поэтому мы никуда не пойдем, наш голос ничего не значит. Это огромная ошибка. Э, это, собственно, Одно из свидетельств отсутствия гражданского общества в России, потому что люди не верят в себя и не верят в то, что их голос, их мнение каждого из них важны. В связи с тем, что в ряде регионов локальных Курской и Белгородской области ведутся боевые действия, на сегодняшний момент там технически невозможно провести так называемые выборы. Ну, що свидетельствует, конечно, опять же тому, что все это сфальсифицировано і сфабриковано. То есть там люди фізично не можуть проголосувати нікому. Ну, тут я би підкреслила цей момент, що губернатор Білгородської області заявив про закриття торгових центрів, а не виборчих дільниць. Ну, трошки дивно в них пріоритети в житті розкладені. Погоджуєтесь. Так, uh, да, але ну, здесь опять же. нужно иметь в виду еще такой факт, который российская сторона замалчивает. Люди, которые, например, эвакуируются из Греворона, их в сторону Белгорода не пускают. То есть закрывают железные дороги, стоят блокпосты. То есть люди Желающие эвакуироваться в сторону Белгорода, ну, условно говоря, в группе Российской Федерации, не имеют возможности. То есть российская сторона, вместо того, чтобы помочь с эвакуацией мирных жителей, она блокирует эту эвакуацию в свою сторону, не только гражданских, но и военных. Мы получаем огромное количество информации, в том числе по перехватам, где военные говорят о том, что они тоже там брошены нет никаких не ни подкреплений, ничего. Uh -huh. А скажи, пожалуйста, а військові, которые находятся на территории Курской и Белгородской областей, которые являются військовыми России, uh -huh. чи они доединяются до ваших лап, или переходят на вашу сторону, или нет? Uh -huh. Очень бы этого хотелось, но не буду врать, таких случаев нет. Они постепенно просто откатываются в сторону Белгорода. Ну, есть, понятное дело, сопротивление uh -huh. Ведуться бої, але случаев присоєднення або переходу на нашу сторону ще не було. Під час попередніх операцій на території прикордонних областей було, вам вдавалося захопити в полон військових російських для обміну. Зараз можете сказати, чи є військові російські полонені? Давайте ми скажемо, що так, да, але о кількості і. О каких то временных рамках, коли ці люди були взяты в плен, поки говорити не будемо, оскільки бойових действий ведуться, ми об этом чуть позже скажемо. А скажіть, можливо, у вас відбувалася з ними якась комунікація? Що вони говорять взагалі про війну Росії проти України та ці так звані вибори? Ну, здесь нужно время определенное, поскольку человек, когда попадает в плен, абсолютно любой, он э, пребывает в шоковом состоянии, и он будет говорить то, что от него хотят слышать. Он не будет говорить э, какие-то свои истинные мотивы, и он думает на самом деле для этого необходимо определенное время на адаптацию. Поэтому сейчас эти люди скажут все что угодно, лишь бы им... Ніхто не причиняв вреда, хоча ніхто і не вред, питає врядку медична допомога, всі хороших слові, ніких проблем немає. А в перший день, коли відбулася оця операція, практично в перший день, Путін прокоментував це, сказав, що це українські. Диверсійні групи, і категорично таке враження, що російська пропаганда відмовляється вас визнавати громадянами Російської Федерації. Хоча я так, ну, ви ж громадяни Російської Федерації. Чому, на вашу думку, саме у цього факту вони бояться? І коли от попадають полонені, чи зустрічаються цивільні, і ви їм кажете, я теж громадянин цієї країни, як і ви, мені не подобається. умови і взагалі в що перетворилася країна, як вони реагують і чи є довіра до вас серед місцевого? Таке, вибачте, довге питання. Ну, давайте так скажем. Я думаю, что мы наблюдаем уникальный случай, когда граждане страны, находясь на территории соседней страны, оказывают вооруженное сопротивление режиму, правящему на их родине. И они это делают не единоразово, это достаточно долго уже длящаяся история. И очень сложно в информационном поле, пропитанном пропагандой, как-то всю эту историю правильно вписать и правильно показать. Естественно, существующая российская власть не будет до последнего признавать нас как какую-то угрозу достаточно серьезную, хотя, если мы помним первую брянскую операцию, Путин отменил свою поездку в связи с этим, и было очень много там потом заявлений различных, но э, если они нас признают какой-то действительно серьезной большой силой, они, ну, это будут панические настроения среди людей, это будет много там разных конспирологических теорий и всего прочего. Им гораздо проще уложить это все в определенную систему координат, где мы являемся на самом деле гражданами Украины, и ни никаких российских повстанцев не существует, так скажем. Вот. Ну, то есть это полностью уложится в их идеологию современную и ту картину мира, которую они рисуют своим гражданам. С точки зрения украинской стороны, ну, здесь на самом деле достаточно прозрачное заявление о том, что и они соответствуют действительности, что на территории Российской Федерации мы действуем самостоятельно, мы планируем операции самостоятельно, реализация тоже самостоятельная, то есть тут никаких противоречий нет. Люди, которые нам встречаются, мирные жители, либо люди, попадающие плен военнослужащие армии Российской Федерации, они с большим недоверием относятся к тому, что мы являемся гражданами России. Но я думаю, что акцент нас достаточно сильно выдает всегда, во всех случаях. Тут я ще хотіла уточнити. Зараз є так, ну, з офіційних повідомлень з ваших офіційних сторінок у соціальних мережах. Деться, що обстріл відбувається по військових об'єктах. Сьогодні обстріляли Одесу, є влучання в житловий будинок. Росія. Росія обстріляла напередодні ввечері у Вінницю. теж є влучання в житловий будинок. Е, скажіть, тут така просто вже моя внутрішня була ремарка, як в порівнянні. Вы удовлетворены результатами знищення военной инфраструктуры на территории Российской Федерации, в на прикордонних областях, где вы сейчас находитесь? Мы будем удовлетворены результатами только когда будет организована настоящая эффективная действующая демилитаризованная зона. До этого еще достаточно далеко, когда будет уничтожена ключевая инфраструктура, обеспечивающая армию Российской Федерации и, собственно, работающую на войну, тогда, наверное, мы скажем, что это хороший результат. Поэтому мы в любом случае в таком... Всегда... Э, мы, мы всегда стараемся отталкиваться от пессимистичных прогнозов, чтобы находиться э, э, в реальном видении картины по военной инфраструктуре, по перемещению людей, по технике, по потерям. То есть лучше всегда смотреть скептически на все эти вещи, а не рисовать как господа из ФСБ картины, где там 500 человек убили, огромное количество танков, там что-то еще. Ну, то есть а скажите... фантазии на войне дорого очень обходится потом. Вы идти на Москву и Кол... И что это будет кінцевою крапкой этой спецоперации, которая сейчас происходит? Чи, возможно, она закончится швидше? Давайте тоже пока вперед забегать не будем. Как я чуть ранее говорил, Москва это все равно только промежуточная ступенька. Идти-то надо до Владивостока, а не до Москвы, поэтому будем смотреть по динамике. Пане Олександре, з вашого дозволу, є запитання від наших глядачів. Я дякую всім, хто поставили запитання до нашого гостя. Напередодні інтерв'ю ми написали про це допис на нашому Ютуб-каналі. Я перепрошую у нас повітряна тривога. Вибачте, будь ласка, напередодні ми написали допис на нашому Ютуб-каналі про те, що у нас буде гість з РДК, і є запитання. Я дякую всім, хто поставив ці запитання. Я прошу вибачення, якщо я неправильно назву ваш нікнейм, або якщо я його не буду зачитувати, то. Тому що боюся, що неправильно все вимовляю, але запитання всі також переадресовую. Скажіть, скажіть, пожалуйста, скільки вас в живих осталось? Таке запитання від юзера DS945Q. На сьогоднішній день серед бойців Русського добровольчого корпусу немає. Hair Family 453 запытая говорят про захват, обмен территориями. Прокомментируйте, пожалуйста. Это один из сценариев, но он зависит от огромного количества факторов. Но в принципе, в теории, это достаточно рабочая такая схема. Но пока мы об этом всерьез, наверное, говорить не можем. Но в теории это достаточно такой ну, рабочий сценарий. Алексей Запытуев. Вопрос: как вы в РДК видите противоядие от империализма, которым пропитаны россияне? Создание в России гражданского общества, нормального, цивилизованного, понимающего, что такое институт власти, как это должно работать, зачем он на самом деле нужен? то есть это ж вопрос образования, наверное, людей в первую очередь и глубокой глубокой реформации существующих институтов власти, судебные реформы, формы образования, ну то есть это базовые какие-то составляющие существующая система власти в Российской Федерации является абсолютно ну, узурпаторской такой сетью накрывшей страну для того, чтобы было что-то новое, ее необходимо полностью демонтировать. Тогда можно будет смотреть, что же дальше создавать. Указывайте РДК материально-техническую поддержку партизанам в Российской Федерации. Удачи бойцам. ВСУ РДК Сибату, Победа и мира Украине. Оказывают. Дальше идем. Я так задумывалась, что это очень короткая, но четко видно. Вас заставляют идти на эти атаки или это ваш осознанный выбор? Это наш осознанный выбор. Никто нас не заставляет, не принуждает, конечно. Что вы чувствуете воин, который идет извинять 140 миллионов населения от одного старого дятла? Ну, настроение у всех достаточно позитивное. У нас люди сознательные. И у нас все, кто приходит в русский добровольческий корпус они являются добровольцами прежде всего. Это люди, которые приходят к нам не с дезными-то преференциями, не Джорнимена, не, не это люди, которые приходят по зову совести, по золу сердца. Мотивация, конечно, у каждого чуть-чуть своя может быть, но тем не менее, это люди приходят, э -э, исходя из своих определенных идеалистических побуждений. И они прекрасно понимают, что это билет в один конец, до окончания войны, как минимум. То есть у нас все, все люди понимают, на что идут, и на любую операцию, будь то операция на территории Российской Федерации, будь это какая-то военная операция на фронте, люди идут с, с абсолютным пониманием того, что они делают. А, тут еще есть, а чьи я. Його загубила, но спробую згадати. А ось э, так, э, Есть ли у вас западное оружие, и правда ли, что вы пересекли границу на танки? А, у нас используется по большому счету оружие советского образца, то есть это советская техника, либо российская техника, трофейное, э, стрелковое оружие. Тоже у нас в большинстве своем трофейное. Я думаю, что мы скоро покажем какие-то определенные новые образцы. Вот. По поводу маневров техники, пересечения границы. Это случалось вообще неоднократно на самом деле. И ну, то есть такие вещи они достаточно регулярно происходят. А ви вже частково сказали про трофейну зброю, так, станом на зараз. Вдалося чимало захопити трофейної зброї. Я не розумію, що ви не можете про це говорити в кількісному, так, але чи багато залишають російські військові, відходячи після себе озброєння? Оставляю достатньо багато. Ми стараємося завжди забирати все по можливості, в тому числі. брошенную технику, потом мы ее приводим в порядок, ремонтируем, восстанавливаем, модернизируем. То есть ну, для нас это очень ценный ресурс, и мы стараемся ничего не бросать, не оставлять поле боя, стараемся по максимуму все вывозить. Пан Александр, я вам благодарю, что вы знаете, час вы у нас в эфир. Я нагадаю начальных штаба РДК Александр Фортуна был с нами в эфире в ВИВМАЙД. Пан Александр, благодарю вам. Дякую.